Ребят, вы видели хоть раз джакузи для уток? Смотрите, сколько их. Водные процедурки принимают. Там любят понимать. А там дети катаются. Кайфушницы такие. А еще у нас вот с той стороны, смотрите, тоже уточки сидят. В прошлый раз меньше было уток. Теперь прям вообще много. Класс. А вон там наш дом вдалеке. Решили дойти со Стасом до мясного магазинчика на молодогвардейцев. Как он называется, я забываю все время. Уральская фабрика мяса, во. Они во всех районах есть, но мы на молодогвардейцев ходим, потому что близко к дому. Сейчас вам покажем, что там есть интересного. Такие котлетные. Здравствуйте. Мы еще подумаем пока. Угу. Шушки всякие. Хинкали, кстати, вкусные здесь. И вот домашние пельмешки самые вкусные из всех. Остальные нам не понравились, вот эти вкусные. Уточки, колбаски, мяски. Такие вкусности. Всем привет, дорогие друзья. Я вышла на солнышко погреться. Солнечные ванны принимаю. Нет, на самом деле я жду доставку. Я заказала 2 обалденные кожаные сумки из натуральной кожи. Вот, производство Индии. Очень классные, красивые, яркие на весну. В общем, покажу вам. Сейчас приедут они. Вот. Как ваши дела? Как ваше настроение? В ваш город уже весна пришла, или вы также в унынии находитесь, как и мы? У нас вроде тает все, градусов, наверное, 6 сейчас на улице, плюс-минус. Ну, тепло. Быстрее бы уже все растаяло, уже охота травушку зелененькую, чтобы тепло было. Прям вообще. У нас тут, смотрите, стройка, работа кипит. Видели, какую махину поставили во дворе? Молодцы, вообще быстро работают очень. Уже даже покрасили. Вот эта часть дома вообще классно сделана. Мне очень расцветка нравится, лучше, чем вот эти желтенькие скворечники. Красиво выглядит. Кайфово. Очень жду. Сейчас приедет доставка, заберу сумки свои. Пойду домой. Хочу выйти в прямой эфир, собраться сегодня с вами вместе. Потому что что? Потому что сегодня мы с вами едем наконец-то смотреть офис. Нашла офис классный, который мне очень сильно понравился. Надеюсь, что все получится. Вот так вот за меня пальчики держите, и мы этот офис с вами заберем и начнем с вами работать. Будет у нас переезд в офис, обустройство. Буду показывать вам, как я работаю. Наконец, хейтерюги у меня выдохнут и скажут, наконец-то она пошла работать. Тунеядка-дармоедка. Я как женщина сейчас идет с пакетом за большим, и на меня так смотрит пристально. Я говорю, вы ко мне идете? Она говорит, нет, а вы мне дверь в подъезд откроете? Я говорю, конечно, открою. В общем, знаете, жду доставку и не знаю, как человек выглядит. Так смешно. Вот. Так что вот так вот. Стою, жду. Вот, поедем, в общем, с вами сегодня в офис. Будем смотреть. Я, в принципе, несколько присмотрела, но один мне прям очень сильно понравился. Прям очень-очень. Он небольшой, уютный. И расположение мне нравится на улице Сони Кривой. Пересечение с Энтузиастов, по-моему. Да, с Энтузиастов. И все, и там этаж такой хорошенький, не низкий. Как бы вообще прям круто. Вот, в общем, поедем посмотрим. Надеюсь, все так, как по картинкам будет. А то, знаете, бывает там на фотку это, потом приезжаешь, там страх божий.
В общем, выйду в прямой эфир. Вместе с вами сегодня собираться буду в прямом эфире. Поболтаем, давно я с вами не разговаривала. И потом уже в 5 часов, к 5 часам мы поедем туда. Вот туда тоже Стас подъедет, чтобы тоже посмотрел. Я говорю, поехали со мной. Он говорит, съезди сама, я не хочу. Я говорю, поехали. Я говорю, что ты меня там, как всегда, говорю. Все равно, когда приезжаешь с мужчиной, знаете, заключать там всякие договора по аренде, еще почему-то, отношение сразу другое идет к тебе. А когда приезжает девушка, они начинают выкобениваться. Вот. Поэтому я как бы за то, чтобы Стас поехал со мной. Вот. Что еще я хотела вам рассказать? Планирую шопинг. Скорее всего, где-то через недельку, прям какой-нибудь глобальный. Танюшка посвободнее будет с работой, когда и съездим с вами на шопинг, потому что я хочу выкинуть абсолютно все свои вещи. Мне нужно обновить весенний гардероб. Я уже половину вещей повыкидывала. Все вот эти вот костюмы, все хочу выкинуть уже. Я уже не хочу их носить. А то я залезла, я всю зиму в этом костюме проходила. Он мега теплый, мега крутой. Вот, прям мне очень нравится, но я понимаю, что кроме этого костюма практически ничего я не ношу. Вот. Потому что, как знаете, надо уже выходить из зоны комфорта и носить что-нибудь красивенькое. Там платьишки всякие. О, у нас, представляете, сосульки валятся. Капец. Так что вот так вот. Ладно, буду ждать курьера и потом вам все показывать. Кстати, заказала я себе тканина. Я хочу избавиться от костюмов. Заказала себе еще 2 костюма. Придут, вам обязательно покажу. Тоже ивановский трикотаж. Заказала 2 классных костюма. Модели прям вообще огнище просто. Заказала там Стасу кое-что, там пижамку какую-то новую. Ну так, по мелочи. В общем, наверное, уже на следующей неделе, наверное, посылка придет, и я вам обязательно буду показывать. Так что вот так вот. В общем, встаю, жду. Все, мне сумочки мои привезли. Думаю, вам покажу, какие. Самое интересное, но на фотографиях, по крайней мере, заказывала в Инстаграм. На фотографиях они прям вообще крутые. Сейчас посмотрим. Распакуем, и доставка есть по всей России. Довольная какая. У них просто мега крутые отзывы. Просто мега крутые. Вот. И я смотрю, просто заходила к девчонкам, кто отзывы оставлял. И у них в их профиле есть, что они ходят с этими сумками. Значит, сумки действительно достойные. Не так, что, знаете, купили, отзыв написали и не носят. Тут носят. Ты чё? Ты чё, мой сладкий? Хвостом. Вжик-вжик своим хвостом. Собакин. Баба Даша. Коленочки нюхаешь? Ты мой сладкий ребенок. Ой, как вкусно у мамки коленки пахнут. Стас. Станислав Николаевич. Я вообще на обеде. Ну, ты на обеде? Да, я на обеде. Друзья, чтоб у всех так обед проходил, понимаете? Угу. Живи в кайф. Жизнь одна. Живи здесь сейчас. Кайфуйте. Так, я уже собралась и побежала, в общем, смотреть офис. Ничего не успеваем. Дамочка, ты остаешься за старшую. За старшую, думаю, остаешься. Короче, девчонки, рассказываю. Вчера получила тейпы. Ну, не вчера, я их получила дня 3, наверное, назад. И вчера решила затейпировать себе живот. Капец, блин. Короче, сделала тейпы. Потом обязательно вам расскажу о результате. Потому что за один день, ну, за ночь, получается, вечером затейпировала. И за ночь минус 500 грамм. 500 грамм. Угу. Конечно, 500 грамм это не так много, как хотелось бы. Но все же, понимаете, ничего не делаю, просто ходя с наклейкой на животе. То есть она там такая большая, обширная. Потом домой приду. Если это будет более-менее эстетично выглядеть, то обязательно вам покажу. Еще клеила вчера на лицо тейпы. Их нужно держать 6 часов. Я их сняла, соответственно. Но слушайте, мне нравится, что отечности намного меньше на лице. Короче, буду продолжать экспериментировать и вам потом все это дело рассказывать. Я помню, делала как-то 2 года назад тейпы, Наташа мне клеила. Мне тогда они очень хорошо помогли. Я сейчас решила дома сама попробовать. В общем, буду вам рассказывать о своих экспериментах. Вдруг кому-нибудь пригодится информация. Ой.
Потому что жирочек на животе, который низ живота, вот есть, как типа фартука, даже если он какой-то небольшой, да, фартук, просто скопление жирочка, а внизу живота перекрывает как раз такие лимфа, как они называются, пазухи, короче, лимфа, все уже, лимфоузлы в паховой зоне, вот. И за счет этого у нас из организма как раз все вот эти шлаки, лишняя жидкость плохо выводится. Поэтому очень часто можно встретить даже у очень худых девочек как раз вот такой вот животик, что чуть-чуть вот выпирает животик. Вот я решила проэкспериментировать. Ну реально вот, я не знаю, можно такое говорить или нет, конечно. Вот, но я думаю, что, девочки, ради эксперимента я вам скажу о том, что в туалет по-маленькому начинаешь бегать намного чаще после того, как их наклеила. Вот. Ну, опять же, и в форме держится, то есть там такой он прям обволакивает весь вот этот вот тейп, живот, и прям так подтянуто. В общем, прикольная тема. Домой приду, вам покажу. Короче, все, приду домой, покажу. Сумки обалденные, вообще охренительные сумки, просто нереальные, представляете? Я домой пришла, Стасу показала, с ним распаковали, мега крутые. У меня просто не было времени вам сделать прям распаковку. Вот, чтобы показать, быстро собралась, посушилась и помчалась вот навстречу. Самое главное сейчас не опоздать. Я боюсь, что просто сейчас еще в час пик в пробке вкинуть встану. Так что вот так вот. Ладно, оставайтесь со мной. Пойдем с вами смотреть офис. Потом, может, с Танюшкой еще встречусь, а потом поеду домой. Вот, и все вам покажу. Вот так вот. Всех люблю, всех целую. Оставайтесь со мной. Так, я почти доехала. Вот здесь вот остановка находится. И вот сюда ровно 2 дома пройти, и там будет офисное здание. То есть удобное расположение, прям центр города, недалеко от остановки. Прям круто. Еще и парковки там есть, прикиньте. Даже место нашла припарковаться. Это определенно знак. Напротив вот Барбареска находится. Обожаю. Ресторанчик очень хороший в Челябинске. Мы сюда с Танюшкой ходим иногда. Вот. Кондитерская рядом, ватрушка. Но мне лучше про нее даже не не думать. И вот там вот дальше будет вход. Сейчас Стаса дождусь и пойдем с ним смотреть офис. Достала уже свои очки из бардачка, потому что пока ехала, солнце прям сильно светит, лупит в мои глазища голубоглазые. Вот. И сейчас-то, конечно, в теньке стою, но там вот вдалеке, видите, солнышко есть. Достала очечки. Надо будет, если в Адлер вдруг поеду, ну, я думаю, как в апреле, наверное, к Конютке в гости опять сгоняю. Надо обязательно еще несколько пар таких купить, потому что это идеальная модель очков, которые мне подходят. Я другие даже носить не хочу. Одни уже, видите, такие все потрепанные. Ну, они уже зашорканные. Это моя первая была модель. И вот перед отъездом из Сочи я купила еще одни. Вот этим очкам уже, вот этим первым, наверное, года 4, этим, ну, около 3 лет. Вот, моя любимая моделька. Магазин не сетевой, просто в Адлере, в Плазе, там островок какой-то стоит. Вот, покупала, очень клевые. Парковок тут везде полно. Вот такая большая длинная парковка. Одна из лучших пекарень, которая считается в Челябинске. В общем, жду, где у меня Стасян сейчас подъедет. И рванем с ним смотреть офис. А вон там, получается, напротив белое вот это здание, там у моей Катюши офис, она там, студия у нее, она делает макияж. Вот прям через дорогу. Вообще классно. Будем в гости друг к другу бегать. Конечно, мне надо, самое главное, чтобы мне помещение подошло, потому что оно небольшое по площади, там 14, ой, не 14, меньше, по-моему, даже квадратов. В общем, сейчас посмотрим. Я рассчитывала на квадратов 14, но там около то ли 12 квадратов, то ли сколько, но я надеюсь, что мне подойдет по размеру кабинет этот. Вот, в общем, будем с вами смотреть, потому что мне, в принципе, поставить там кресло-кушетку, холдер, стеллаж, зеркало повесить, ну так, по мелочи. Я думаю, что должно хватить. В общем, сейчас посмотрим. Самое главное, что там есть кондиционеры, меня это радует. Вот. Потому что летом будет вообще трешак просто. Без кондера никуда. Стас на перекрестке разворачивается, стоит, а здесь как раз есть одно свободное местечко. Надеюсь, что он успеет. Сейчас будем смотреть, фартанет ему или нет. Как вы думаете? Пишите в комментариях, фартанула Стасу или не фартанула. Что-то мне подсказывает, что если сейчас вот эти сюда не встанут, то Стас успеет. Скорее, скорее, жги.
Стасян, дави на газ. Есть, успел. А все почему? Потому что Нина фартовая женщина, понимаете? Я всегда, вот я говорю, хочу, чтобы было свободное место на парковке. У меня всегда есть свободное место на парковке. Потому что что? Потому что правильные посланные в космос мысли во Вселенную обязательно исполняются. Вот так. Зашли со Стасом кофейку попить. У него еще 1,5 часа свободных есть. Попью кофе, потом поеду. До Танюшки доеду, либо домой поеду. Посмотрю, как Таня будет свободна или нет. Стас стоит, кофе ждет. Все, кофейку попили, дошли. Короче, мы кружочек тут дали по району, по центру. И все, прогулялись. Попили кофе. Сейчас поеду домой, до Тани дозвонилась. Она поехала, сейчас Агату повезла на английский. Вот, хотели с ней встретиться, но ей позвонила мама, сказала, чтобы она ее отвезла. В общем, забрала с работы, до дома отвезла. Поэтому решили, что встретимся с ней завтра. Любовь и забота проявляются вот в таких мелочах. Приятненько. Погода в Челябинске. 0,5 градуса. Короче, припарковалась криво, ну потому что реально вообще... Там потом, если я к нему прижмусь, он не выйдет. А все вот из-за этого синего. Мог бы чуть-чуть назад еще вот подсдать, и вообще бы идеально было. Что весь этот двор заставлен сегодня. Такая я. Говорю, сосед идет. А это не сосед был, прикиньте. Попутала мужика. Да нет, в принципе, что, не сильно там торчит. Нормально, пускай стоит. Потом, если что, может, с Дашей, когда пойдем гулять, Станислав Николаевич переставит. Так, я пошла домой. Решила все-таки выйти в прямой эфирчик. Кто меня так встречает? Давай мокрюшу свою. Дай. Ну, дай мокрюшу. Ритуал показать, что у нее есть игрушечка, но не отдать. Да ты моя зайка. Короче, смотрите, вот хотела вам показать тейпы. Что вот затейпировано полностью вот отсюда и вот так вот. Ну, прям вот так. Вот. Вот так это выглядит. Все носится не 5-6 дней. Но, если честно, уже сегодня ощущение, как будто я после спортзала. У меня прям даже мышцы как будто вот начала чувствовать. Так что вот так вот. Потом расскажу вам про результаты. Да ты мой сладкий. Ты мой сладкий. Ты моя девочка. Моя девочка. Девочка-припевочка. Ой, это холёсая собака сладкая. Как я тебя обожаю, Дашуля. Ой, хвостатая. У нас, как всегда, сверлящий сосед. Что-то мне спина так устала сегодня ездить. Вообще капец какой-то. В общем, поставила на зарядку телефон. Ну, там заряжается второй. Чтобы выйти в прямой эфирчик, надо подзарядить. Хотела вам показать сумки. Упакованы были вот в такой вот пакет. Брендированный. Очень классный. Я на эту фирму уже давно смотрела, выбирала сумочки, не могла никак определиться, потому что они все мега крутые, очень классные. Мне попались они в рекламе в Инстаграм. И все, и я вот наблюдала и выбрала себе сумку. Сейчас вам покажу. Первая сумка это вот такая вот. Она бежево-коричневая, с каким-то с таким немножко болотным оттенком как будто. Здесь, во-первых, смотрите, вот так открывается. И здесь по краям еще есть такие вот кнопочки. Все это натуральная 100% кожа. Внутри вот такие отделения. Здесь есть различные кармашки. Там можно ручки какие-то вставлять, телефон, например, положить. Есть вот такое большое одно отделение и отделение с замком. Также есть вот здесь карман с замком. И есть сзади на сумке вот такой карман уже на клепке. То есть сюда можно положить, к примеру, телефон, чтобы его не лазить по всей сумке, не искать, не доставать, не открывать лишний раз. Мне кажется, очень удобно. Я еще удивилась, думаю, что там лежит за пакет. Смотрите, внутри. Что мне тут еще положили? Вот такой вот брелочек в виде сумочки. Смотрите, какой прикольный. Можно ключи от машины, например, повесить. Прикольный брелок.
Такой миленький. Прям клевый. Так, магнитик на холодильник. Тоже фирменный. Переводится пара цветов название. Couple Colors. Прям вообще круто. Так, здесь у меня открыточка. Каждый сам выбирает цвет своего неба и сумки. Смотрите, какое. Тут есть послание. Милый друг, мы знаем, что наши яркие сумки не для всех. Мы рады, что ты настоящая и не для тебя. Продолжай, будь собой. Настоящие сумки для настоящего тебя. Вообще круто. Там открыточка еще. Так. Оригинальные кожаные сумки. Вы посмотрите, какие они. Просто нереальные. Кстати, между прочим, в этих сумках используется только стопроцентная натуральная кожа и минимум в 2 оттенках. Нет сумок однотонных. То есть все сумки обязательно вот такие вот в нескольких оттеночках. Смотрите, какие классные. Прям яркие, супер крутые. Вот. Вторая сумка у меня очень яркая, как раз на лето будет. Вот. А это я взяла, чтобы ходить. Ой, тут еще шоколадочка. Кто-то сегодня будет пить чай с вкусняшками. Смотрите, какая малышечка. Вот, здесь сканируйте быстрее. Где фокус? Дайте фокус. В общем, я оставлю ссылочку в описании под видео. Вот, кому будет интересно. Я, в общем, эти сумки выбирала. Тут еще ремешок не есть. Вот такой вот длинный, через плечо. Не могла выбрать, там такой ассортимент, они все такие красивые. И я очень долго выбирала. Я решила взять уже. Советовалась вчера с Таней. Я говорю, Тань, ну я хочу, ну какую взять, подскажи. Она говорит, бери одну, говорит, какую-нибудь такую более классическую, и бери разные по размерам, а вторую возьми яркую на лето, чтобы было классно. Вот я взяла вот такую вот себе сумку в стиле портфеля. Она очень вместительная, формат А4. У меня сюда и планшет, и телефон, и записная книжка большая, то есть много чего влезет, и мне это очень нравится. Она очень классно держит форму. И она такая легкая, то есть она не тяжелая какая-то. То, знаете, бывают сумки вроде большие, и ее на плечо потом отваливается. Вот эта сумочка, она легкая. Очень круто. Производство, между прочим, собственное производство, брендированное в Индии. То есть прям заказывают, делают их в Индии специально вот под этот бренд. Смотрите, все шовчики ровненькие, аккуратные, красивые. Прям круто. Качество меня очень сильно порадовало. Мне даже не стыдно вам порекомендовать. И сейчас покажу вам вторую сумочку. Она у меня упакована. Там такая прелесть. Сейчас ее распакуем. Это просто розовая бомбита. Это просто розовая мечта. Вы посмотрите, какая. Также стопроцентная натуральная кожа. Я люблю вот такие вот сумки, которые держат форму. Мне очень с такими удобно ходить и нравится. Я не люблю вот эти мешковатые бесформенные сумки. Вот для того, чтобы найти в сумке все, что вы туда положили, легко найти, да, вот нужна как раз именно форма. Здесь сзади есть замочек, кармашек на замочке. Такой с подкладиком звездочки, прикольный. И здесь сама вот так сумочка открывается. Тоже кожа, 2 отделения и отделение с замочком. То есть очень удобно. Кстати, там есть еще классные сумки, где внутри просто одно большое отделение. Это тоже удобно. Там, допустим, вот кармашек небольшой есть, как здесь. И нет вот этого отделения посерединке. Это удобно, когда вы какие-то более весомые вещи берете. У меня таких сумок с такими отделениями много. Я решила взять вот такую, чтобы, допустим, в серединку положить там какие-нибудь денежки, кошелечек какой-нибудь свой, телефончики. А все остальное уже ложить просто в сумочку. Смотрите, какая яркая. Мне кажется, мне идет такая сумка, прям клевая. И в комплекте вот такой бордовый ремешочек. Видите, идет. Прям классно. Слушайте, я очень довольна. Они такие приятные на ощупь, прям качество. Понимаете, прям качество. Прям круто. Кстати, есть там сумочки сейчас из новой коллекции, есть сумочки, которые на скидках, на распродажах. Обязательно заходите, смотрите, потому что, мне кажется, такие качественные, крутые сумки. Причем они необычные, понимаете? То есть это необычные сумки, которые есть у всех, которые ты заходишь в любой магазин, покупаешь, и потом полгорода уходит с такими сумками. А здесь именно сумки оригинальные, необычные, с разными цветами, с разными сочетаниями. Таких сумок точно ни у кого не будет, вот только у вас. Смотрите. Прям круто. У них есть, кстати, доставка по всей России, поэтому, если интересно, смотрите, выбирайте. Ссылочку оставлю в описании под видео, потому что такими сумочками можно с вами поделиться. Вот так вот. Ну, слушайте, она такая милая, я могу прям ее прям потискать, вот так посильнее фото. Малышечка моя.
Я довольна, я очень довольна. Прям в восторге. А еще, знаете, какой один преогромный плюс, это то, что длина ремешка, вот на мой рост 173, прям идеальная, представляете? А то бывают сумки какие-нибудь, заказываешь ремешок, что у тебя сумка чуть ли не под мышкой, здесь прям до бедра ремешок очень круто, и он еще регулируется. Ну, слушайте, я безумно рада, потому что у второй сумки тоже ремешок оказался длинный. Смотрите, как классно. Слушайте, я такая довольная. Они такие клевые. Моя прелесть. Суперские. А по поводу офиса, вам и не сняла, потому что зашли, там такой мужик, как бы, ну, какой-то он немножко странный, если честно, был какой-то такой. Офис клевый, ремонт классный, кондиционер, ну, прям чистенько, аккуратненько, кондиционер работает, окно огромное, большое, само помещение небольшое, 12 квадратов. Но прям сделано идеально, вот прям мне бы оно идеально подошло. Мы уже все, хотели его взять, уже все такие, со Стасом такие, блин, давай до завтра подумаем, давай. И все, пошли, вышли, кофе, значит, сидим с ним, пьем и рассуждаем. Расположение неплохое, то есть там через 2 дома буквально остановка, то есть там пройти, ну сколько, ну 3 минуты до туда. Вот кто из Челябинска, те знают, что с проспекта Ленина до Сони Кривой идти там, ну сколько там, полдома пройти, ну вот, ну грубо говоря, там 1-2 дома. То есть это недалеко. То есть прям сразу остановка, и на этом же перекрестке вот тебе нужно пройти просто несколько домов. Это огромный жирный плюс. Вокруг есть много парковок, но они почти всегда заняты. То есть как бы это нужно стоять, выкарауливать место какое-то. Ну вот мы сегодня подъехали. Что я подъехала, сразу место было, что Стас подъехал, место сразу было. Но я даже вспоминаю просто, что когда я к Катюшке ездила, у нее напротив офис, в здании напротив находится, я тоже находила всегда место, чтобы припарковаться. То есть как бы у меня никогда с этим проблем не возникало, у меня нет проблем, чтобы там через 2 дома поставить машину и пройтись пешком, я по этому поводу не парюсь. Само офисное здание большое, этаж там был 6-й у офиса, то есть высокий этаж хороший, с видом, с нормальным, с хорошим. Ну, прям все, как я люблю. Короче, идеалишь просто. Окна на восток выходят, все в идеале. Мне все понравилось. Но есть один огромный жирный минус, прям жирнющий. У них не работает лифт. То есть 2 лифта в здании, и оба не работают. Мы как бы спросили, говорим, так, ну как бы у вас с лифтами-то давно такая проблема? Они говорят, да, давно. Я говорю, что не ремонтируют? Нет, там типа ну вот так вот, мы пешком ходим. И все бы ничего, как бы, и пройтись там, ну что, на 6-й этаж подняться да спуститься, в принципе, не проблема. Но мы как со Стасом посидели вот так вот, подумали, блин, столько всего перевозить туда, оборудование, вот эти кушетки тяжеленные, тащить их на 6-й этаж, это просто, я не знаю, сколько нужно времени потратить на это, сколько сил потратить. Он говорит, я не потащу. Вот как бы, ну вот так вот решили. И что-то я как-то так подумала, думаю, ну да, есть же такие клиенты, которые, ну, кому, допустим, тяжело будет на 6-й этаж подняться пешком. Мне-то пофигу, что я и на 11-й, знаете, дома спокойно поднимаюсь, как бы, ну, и нормально. И даже с этим, когда мониторинг сердца сдавала, суточный мониторинг, и вот пешочком ходила, и ничего, пару минут, и ты наверху. То есть для меня-то это не проблема, но есть же люди, для которых это будет проблема. Я же за что? За качество, за удобство, чтобы все было идеально для моих клиентов. И вот и у меня теперь дилемма. Хотя помещение мне понравилось. И вот что делать теперь, я не знаю. Короче, напишите в комментариях, как вы считаете, пешком на 6-й этаж это проблема для клиентов или не проблема? Вот, потому что мне кажется, что это прям проблемище. Но я представляю, вот ты идешь на татуировку, ну вот ты пошла на платную услугу, за которую ты платишь как бы не 3 копейки, и тебе еще приходится на 6-й этаж переться пешком. Пошла бы ли я? Ну, до 3-го этажа я бы пошла, наверное. Вот. Ну, не знаю. Потом отсидеть на сеансе, допустим, да, с этой болью, с какой-то там, стресс организм словил, потом спускаться с 6-го этажа. Я не знаю, мне кажется, наличие лифта, если бы лифт работал, было бы вообще все идеально. Я бы даже думать не стала. А тут вот именно вот это вот, как для клиентов, 6-й этаж, пешочком. Лето, жара 40-градусная, и ты прешься. Зима, мороз, холод, и ты прешься.
Не знаю я. Короче, у меня дилемма. Напишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу. Вот. Мне прям интересненько. Что делать-то? Завтра, короче, с Стасом поедем еще 2 места, посмотрим. Но там мне не нравится уже место расположения само. Не очень как бы. Нет, но само место расположения, это, опять же, классно. Рядом есть остановки. Это центр. Ну, уже ближе к реке Миас у нас центр. Вот. Насчет парковок я не знаю, как там с парковками. Надо ехать, короче, смотреть. От остановки там идти, ну, дальше, чем здесь идти, как бы, ну, не знаю. Но, опять же, ну, что для человека дальше по прямой пройти, да, на 5 минут дольше. Короче, прям проблема какая-то найти, понимаете, место. Я уже всю голову себе сломала. Написала мужчине одному. Он сдавал офисы, где я изначально хотела. Это пешеходная улица в Челябинске, Кировка. Прям на площади Революции практически. Вот здание рядом с администрацией находится. Вот я ему написала, говорю, у него осталась только одна громадная там огромнейшее просто помещение, слишком для меня большое, но прям очень большое, и цена за него заоблачная. А там были у него офисы недорогие, маленькие площади. Ну, понимаете, в их понимании маленькая площадь, как бы это, ну, квадратов там 15, 11, а там прям огромная, знаете, такая площадь осталась у них. И я ему написала, говорю, у вас поменьше площадей нет. Он мне написал, что в конце февраля, скорее всего, освободится помещение поменьше. Вот, я ему сегодня написала, спросила, говорю, примерно в каких числах, какая будет площадь этого офиса, этого помещения, и узнать цену. Вот жду, что он мне ответит. И спросила, конечно, в конце февраля, когда именно, потому что это понятие растяжимое, это может быть на следующей неделе, может быть через неделю. Мне чем раньше, тем лучше, потому что у меня девочки уже ждут, когда я начну принимать в кабинете в своем. Короче, дилемма. Ладно, будем решать по мере поступления проблемы. Завтра съездим, посмотрим еще 2 помещения. Там уже попробую для вас поснимать. Здесь я не стала, во-первых, не стала снимать, потому что мужик был странный, а во-вторых, я просто уже была уверена, что мы его возьмем, это помещение, и что завтра я уже поеду за ключами, и завтра спокойно зайду, и все это сниму, и вам все покажу, понимаете? Я прям была уверена уже. А потом мы, когда со Стасом уже вышли, сидели, кофе пили, начали рассуждать на эту тему, и вот у меня закрались вот эти сомнения, потому что он мне как-то убедил, что это, ну, как бы неудобно. Потому что он как бы со своей точки зрения говорит, ко мне, говорит, например, на массаж на 6-й этаж вряд ли там мои клиенты бы пошли, потому что у него очень много, допустим, там пожилых женщин, да, ну, пенсионного возраста много там, допустим, клиентов. Есть клиенты, которые больших масс, то есть как бы им тяжело будет было бы подниматься на 6-й этаж. И он как-то вот меня как-то убедил, что для клиентов это может быть неудобно. Короче, напишите свое мнение в комментариях. Очень. Только давайте без всяких вот там, как вы любите, без всякой фигни, давайте по делу напишите, вот прям объективно. Считаете ли вы это проблемой? Пошли бы вы на 6-й этаж там в 40-градусную жару или в 40-градусный мороз подниматься? Как-нибудь Хочу адекватное мнение услышать, адекватных людей. Вот, ладно. Что я буду делать? Я сейчас быстро ставлю чай себе. Хочу горячего чая попить и пойду в прямой эфирчик. А на этом видео с вами заканчиваем. Всех люблю, всех целую. Всем пока-пока. Помните, вы у меня самые лучшие. Я вас обожаю. Все. Чао.